И, короче, с двух КамАЗов где-то 700 с чем-то штук взяли. Но у нас там было 4 чела, поделили на 4 и отняли еще. Ёбаный в рот, блядь. Да, блядь, куда ты ж... Блядь, вот видишь, что мы едем, мы Пиздец, вот выезжаем. тебе и КамАЗ, короче, купили мы, блядь. Бля. Идиот. Что за, блядь, сволочь спрашивается? Это мы взорвались или он? И мы, и он, все взорвались. Хорошо, медик рядом. Если медик не взорвался, то, ну, 14 метров вроде пишет. Сейчас прогорит это все. Блядь, пиздец. Затонул. Идиоты, блядь.